Не поменял я в итоге 8-ю свечку. Упала она у меня в развал двигателя под генератор. Вот, в связи с чем старую закрутил на место. Придумал приблуду, как воткнуть все ее там удачно, грамотно, чтобы не падало. Но, блин, после запуска двигателя появился стук непонятный. И откуда он появился, и что это такое, вообще не могу понять. Просканил сейчас компом на ошибки. Ошибок нету, ну кроме обрыва вот заслонки, которая там изначально была. Обрыва, либо замыкания на массу. Вот, других ошибок нет, но, блин, стук неприятный, непонятный. Единственное подозрение есть, что это может быть свеча упала под генератор, и на генераторе есть какие-то выступающие, вращающиеся части, и они задевают за свечу. Вот такой вот звук появился, блядь, сука. Причем мотор работает нормально, динамика там, мощность, ничего нигде, ни там, не знаю, никаких изменений вообще нет. Но звук просто пиздец, очень неприятный, не знаю, что делать. В пуске снимать, разбирать, смотреть, что там произошло. Ну, короче, печаль, беда. Может, кто что знает, сталкивался и подскажет, что это такое, что это может быть. До заезда в бокс не было такого. То есть заехал, свечу начал менять, выкрутил старую, начал пихать новую, уронил новую, пытался достать, она в итоге ушла в самый низ развала двигателя под генератор. Ну, в итоге потом вкрутил старую, то есть сейчас 7 рабочих свечей. Вот, и вот такой вот звучок.